С одной стороны со сваркой закончено. Это все выглядит как-то вот так. Вот. Доварил жесткость. Тоже она была в таком состоянии. Сделал что-то похожее. В принципе, выглядит симпатично. Думаю, будет нормально. Вот завтра должен все загрунтовать кислотным и эпоксидным грунтом. С этой стороны. Также здесь вместе с лонжероном. Ну, докуда доберусь, там и загрунтую. Вообще вот это как бы не обговаривалось, потому что изначально я должен был делать без снятия мотора. Вот, поэтому еще захвачу лонжерон. Как бы здесь вот так вот все. Но это все опять же зачистится и